Последние новости из Туркменистана. Читайте нас в Телеграме и не забудьте подписаться. В последние несколько дней редакция Turkmen News получает от жителей Дяневского этрапа Лебапского вилаята тревожные сообщения об отъеме сотен гектаров земли у дихкан. На ней Хуснидин Хемракулиевич Базаров, родной брат хакима города Туркменабада, Гуванча Базарова, заставляет работать бюджетников, а также эксплуатирует малоимущие семьи белуджей из Марийского вилаята. Помимо этого брат высокопоставленного чиновника избивает женщин, не дает пасти скот и открыто, не таясь, владеет охотничьим оружием. Хаким Дяневского этрапа и глава близлежащего города Сейди боятся встать на защиту своих земляков. Село Избас в Дяневском этрапе расположено непосредственно на берегу Амударьи, в связи с чем здешние земли считаются плодородными. Хлопок и пшеница здесь урождаются хорошими, а потому желающих получить в аренду несколько гектаров земли всегда находилось немало, но свободных и в то же время уже обработанных земель в окрестностях нет. Ведь удачное местоположение не единственный критерий успеха. Некоторые местные жители много лет неустанно трудились, чтобы добиться высокой урожайности полей. Неизвестно по какой причине, но несколько лет назад это вполне себе успешное дихканское объединение вдруг преобразовали в дихканское хозяйство. То есть сотни гектаров плодородных земель, которые дихкане раньше брали в аренду у государства для выращивания хлопка и пшеницы, перешли в частные руки. Дихканское объединение, согласно туркменскому законодательству, считается юридическим лицом, объединением индивидуальных дихкан, а хозяйство держится на труде членов одной семьи. Фактическим владельцем земель стал некий Батырджан Алымов, зарегистрировавший частную компанию Гозель Зимин и поставивший во главе своего 25-летнего, на тот момент, сына Чингиза. Но семейство с сельским хозяйством не справилось. Урожайность хлопка и пшеницы упала ровно вдвое. По сообщениям местных жителей, отец и сын до сих пор не выдали людям, работавшим на этой земле, обещанные им корма для животных. Однако свято место пусто не бывает. Нынешним владельцем земель, как и фирмы Гозель Зимин, стал Хуснидин Базаров. Это родной брат хакима Туркменабада Гуванча Базарова. Последний руководит городом без малого 9 лет. Кстати, он был назначен на пост хакима вилаятского центра в возрасте 27 лет, не имея за плечами опыта управления даже небольшим селом. Гуванч выучился на ветеринара, пару лет поработал после окончания вуза, в 2016 году получил медаль 25 лет независимости и сразу стал первым человеком во втором по числу населения городе Туркменистана. Кто ему в этом поспособствовал и кто за ним стоит, остается загадкой. Видимо, осознав, что у брата закрепилось довольно стабильное положение в высшем обществе и имеется некий авторитет, Хуснидин возомнил себя полубогом. Во-первых, Базаров отобрал у дихкан земли, которые они обрабатывали. В этом ему помогла юридическая малограмотность людей, а также покровительство брата и собственное богатство. Базаров не дает бывшим владельцам трудиться на этих землях даже в качестве наемников. Таким образом, они лишились и земли, и работы. Причем сделано это было весной, уже после того, как люди вложили силы и время в посев хлопчатника, а заниматься в избазе, кроме как сельским хозяйством, больше нечем. Дихкане очень разозлились и уже не раз требовали вернуть поля, однако Хуснидин называет эти действия забастовкой и тут же вызывает полицию из Сейди. Вместо своих же сельчан новый хозяин нанимает для обработки полей малообеспеченные семьи белуджей из Марийского вилаята, а также заставляет главу городского генгишлика Сейди, Бахадура Джараева, посылать на поля бюджетников для проведения междурядной обработки, прореживания и прополки. Так выходит дешевле, и глава Сейди ему не может возразить. Также Хуснидин Базаров запретил сельчанам выпас своего скота в зарослях у берегов Амударьи, в так называемых джингелях. Все закрытые загоны для скотины были снесены, а чтобы на его территорию никто не заходил, Хуснидин раздобыл охотничье ружье, хотя в последние годы оружие в Туркменистане иметь нельзя, его конфисковывают участковые. Впрочем, оружие необходимо брату хакима не только для охраны. Когда пугать сельчан не нужно, он вместе со своими друзьями выходит на охоту. Только вот на кого он охотится?
Цитата. В апреле Хуснидин подстрелил 3 лошадей местных жителей, кони находились в пустыне с отарой овец, но ускакали от стада и зашли на пшеничное поле Хуснидина. Он на своем пикапе гнался по полю, пока не уложил всех 3 животных. Конец цитаты. Наконец, пользуясь своим положением, брат Туркменабадского, Хакима, привлекает директора сельской школы номер 20 Джанмурзу Юсупова для организации принудительного труда детей. Школьники должны в учебное время перебирать коконы тутового шелкопряда. Не может заступиться за сельчан и Хаким Дяневского этрапа Наркулы Хаитов, который боится Хуснидина Базарова как огня. Последний нередко может даже позволить себе побить женщин, если те, на его взгляд, плохо работают. Жители из базы утверждают, ситуация в селе накаляется, никакой управы на действия Хуснидина Базарова нет, местные чиновники и работники правоохранительных органов его боятся, оглядываясь на высокопоставленного брата Хуснидина. Сельчане просят центральные власти Туркменистана приехать в регион с проверкой, поговорить с местными жителями и дать ситуации объективную оценку. Предлагается даже конкретный проверяющий – Хаким Гёкдепинского этрапа Ахалского вилаята Черыгельды Черлыев. Он был хакимом Лебабского вилаята в 2016 и 2017 годах. Этот человек знает обстановку в вилаяте и в то же время никого там не боится. Возможно, Черлыев или кто-то еще со стороны смогут разобраться, что за обстановка сложилась в регионе при братьях Базаровых, и доложить об этом президенту страны. Редакция Turkmen News попыталась дозвониться по всем номерам, имеющимся в телефонной базе данных Алты Насыра, до Хакима Туркменабада Гуванчи Базарова и его брата Хуснидина, однако на том конце отвечали, что мы не туда попали. Мы также хотели пообщаться с Чингизом Алымовым о том, как фирма Гозель Зимин и сотни гектаров земли в избазе оказались в руках его семьи, а позднее под контролем Хуснидина Базарова. Однако молодой человек не захотел общаться с нами, тут же удалив свой телеграм и заблокировав редактора Turkmen News в соцсети ВКонтакте. У вас есть интересная новость, и вы готовы ею поделиться? Пишите нам в секретном чате Телеграма. Мы никогда не раскрываем свои источники и гарантируем вам полную анонимность.